Идея стильного рабочего пространства в квартире. Рабочее место перед окном в спальне или гостиной. Туда можно поставить стильный стол или сделать столешницу, захватив при этом подоконник. Рабочее место на теплой лоджии. Уютный вариант, когда хочется побольше воздуха и света. Также рабочее место можно сделать в гостиной или студии, отделив стол с помощью стеллажа или перегородок. Еще один вариант – рабочее место возле ТВ-зоны. Главное при этом соблюдать единый стиль в оформлении.